Жабрица однолетняя. Народное название – журавлиная трава, сузик, морковник, талабан. Время цветения – июль-август. Встречается в европейской части России, кроме севера. Растет по сухим и песчаным склонам, кустарникам, опушкам леса, сосновым борам. Применяемая часть – свежие корни. Время сбора – осень. Химический состав этого растения мало изучен, но известно, что жабницу используют в народной медицине. Корни, стебли и листья растения применяют для лечения опухолей различного характера. Настойки надземных частей культуры помогают справиться с зубной болью, спазмами, лихорадкой, удушьем и заболеваниями желудочно-кишечного тракта. Жабрица обладает патогенными, антибактериальными и мочегонными свойствами. Корни применяют при чесотке и других кожных болезнях. Способ применения. Смешать одну часть измельченных корней жабрицы с 10 частями несоленого свиного сала и растереть. Применять в виде мази.